Есть места, которые будто не существуют в реальности. Смотришь вокруг, и кажется, что попал в древнюю китайскую легенду. Туман медленно сползает по горам, река прорезает ущелье, а над всем этим абсолютная тишина. Это Ушань. Место, где Китай выглядит не как мегаполис будущего, а как сон, которому 1000 лет. Здесь возвышается знаменитый хребет длиной 12 километров. Под этими вершинами течет могучая Янцзы, прорезая легендарные 3 ущелья, одно из самых грандиозных природных чудес Китая. Но в таком сказочном городе нашлось место и современному Китаю. Гигантский горный эскалатор, который поднимает людей сквозь скалы и облака туда, где еще недавно можно было оказаться только после долгого подъема по горным тропам. Добро пожаловать в Ушань, одно из самых непопулярных мест Китая, которое навсегда останется в памяти каждого, кто увидел его своими глазами. Да куда вы нафиг поперлись? Мы приехали на вокзал Чинцина, на Чунцинбэй. И вот он какой он огромный, такой же, как и в Пекине, в Шанхае, вообще один в один. Вот все время ощущение, что они по одному и тому же проекту строят, что аэропорты, что просто вокзалы, вообще все один в один, они огромные, просторные, и это кайф. И здесь везде есть поесть. То есть, если вы приехали и не успели покушать, то вы можете перед поездкой взять спокойно себе что-нибудь поесть. Вот, билеты до Ушани, вот мы сейчас отправляемся в Ушань, стоили нам 1200 за человека. Места можно выбрать, на трипе все нормально. Вот, отправляемся. Через 30 минут уже будем ехать. Вот мы зашли в Family Mart. Тут можно... О, пиво. Пиво 10 юаней. Вот такие вот очень вкусные соки, стопроцентные, натуральные, стоят 12 юаней. Вот оно, готовое кофе, можно просто взять и попить. Starbucks даже есть, прикиньте. Все, сели, кайфуем, сейчас поедем. Тут, кстати, как и в прошлый раз, достаточно комфортно. Все, мы в Ушане. Вот такой вот здесь вокзал, вот она. Вот он, скоростной поезд, на фоне гор. Офигенно вообще. Прекрасная погода. Здесь очень тепло. Чувствуется влажность, которая вообще намного меньше, чем было раньше. Не душно. Прекрасно. Сегодня мы решили уехать от городской суеты в город Ушань. Находится он в 2 часах езды на скоростном поезде. Пока что малоизвестное место среди туристов. Сегодня у нас будет целый день на исследование этого прекрасного места. Мы поднимаемся в Ушане. На половину дороги добрались мы на такси. Там есть еще трансфер на автобусе от самого Ушаня. Но мы добирались от вокзала. Я пока разбирался с дроном, у меня семья вся просто отдыхала. И мы поняли, что туда, куда мы приехали, там был старый раньше отель заброшенный, сейчас он. Там только вход для покупки билетов на автобус, который вас доведет практически до конца хребта. Мы выбрали другой путь. Половина пути поднимаемся вверх на гору по очень крутому подъему. Самое интересное, что вся тропа, весь хребет, если вот отсюда подниматься, по крайней мере, он сказал, весь бесплатный. Я не знаю, в чем прикол, но он реально бесплатный. Потому что пешком мы сейчас офигеем подниматься, поэтому он бесплатный. В общем, бесплатно. Наконец-то мы добрались до первого нашего хребта в Ушане. Как хребет называется, я точно не знаю, но давайте посмотрим, где мы, в какой красоте мы оказались. Посмотрите,
какой огромный, точнее, какая огромная высота, как же здесь красиво, вы даже не представляете. Очень комфортно добираться, чуть-чуть нужно подняться с той стороны, то есть вы вон там вон идете, и вот тут вот чуть-чуть поднялись, и вы попадаете вот в такую нереальную красоту. Вот мы уже спускаемся. Здесь, как и везде, очень комфортно, хорошо сделанные лестницы, все удобно, прям вообще прекрасно. Тут вообще красиво, я вот туда смотрела, супер. Вот какая тут красота нереальная. Вообще песня. И действительно, среди русскоязычных, да что там русскоязычных, в целом среди туристов это не такое популярное место, но это место популярно для китайцев. Сейчас уже закончились майские праздники, и, соответственно, здесь не так много людей. Но в целом это среди китайцев очень популярное место, и хотелось сюда попасть одним из первых среди русскоязычных, там, я не знаю, блогеров, людей на YouTube, чтобы показать вам это прекрасное, классное место. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Если я вижу какой-то интерес к этому месту, то я выложу о нем больше информации, как сюда добраться, какие лучше выбрать маршруты, там, карту, у меня все есть. В общем, это место прекрасное, здесь нереальная красота, вообще просто бомба. Очень сильно советую, чунцинно советую добраться до этой локации. Не пожалеете, по-любому. Вы представляете, в горах вот здесь вот все выложено вот такой красивой плиткой. Это же насколько трудолюбивые китайцы, что они даже здесь так все красиво сделали. Ну, в данном случае здесь красиво выложен камень. Вон там плитка красивая, везде красивая плитка. Здесь все облагорожено. Вот мы были в горах Аватара. В какой-то глуши, Ушане, на хребте, здесь вдали выложено все красиво. Я не знаю, не годами, не тысячелетиями. Это... Вон там красивая дорога по хребту идет. Она очень ровная. Там вон, Ну, ее не видно там отсюда. сеточка для того, чтобы ходить пешком людям. Все достаточно культурно, цивильно. Вообще прекрасно. Когда, где у нас такое сделают? Вот прикиньте, да, даже здесь делают вот такую плитку, а у нас в центре Новосибирска ее нормально сделать не могут. Добрались до первого перевалочного пункта. Здесь вот такой отель. Вы можете его забронировать. На трипе я его видел. Цену я не помню. Что-то в районе 5-6 тысяч за ночь. Можете здесь вот. Это вот первый перевалочный пункт у нас, если вы пойдете нашим путем. И вот где-то через 3-4 километра, наверное, вот у вас будет вот такой вот праздник в виде воды. Можно попросить холодную, любую. Здесь есть, да, кстати, чай есть холодный, вот этот вот чай холодный, теплый, зеленый, да, вкусный. Это улун. Вот, и получается вот такие магнитики можете здесь приобрести. Цена разная, есть за 40 юаней, есть за 30. Кайф. Мы так долго шли и думали, что мы поедим, но, к сожалению, здесь, посмотрите, никого нету. Здесь абсолютно пустота. Там даже бросили все напитки, и их нельзя, наверное, открыть, или можно. Давайте проверим. Можно ли здесь что-то открыть? Нет, конечно, на замке вон. Все пусто, здесь все видно, что люди здесь забросили, никого давно не было, не сезон, видимо. И поэтому здесь все даже в пыли. Идем дальше. Вот так вот мы спускаемся весь день. Вот к этому храму ты идешь. Ну вот, мы дошли практически. Остались крополя. Вы уже могли заметить, что мы пришли в это место не в сезон. Лучшее время для посещения Ушани – это октябрь и ноябрь. В это время уже нет летней жары. Воздух более прозрачный, а горы покрываются красно-золотой листвой.
Многие фотографы специально приезжают в Ушань именно ради осенних видов. В общем, все, уходим мы с этого прекрасного места. Не удалось полетать, потому что нету интернета, какая-то регистрация реально в САС нужна. Что-то мне там запломбировали, я хрен его знает. Вот, зато мы хорошенько отдохнули и с новыми силами отправляемся дальше в наше мини-путешествие а-ля поход. И вот осталось, я думаю, немного. Просто спуститься вниз. Но это, наверное, так звучит. Вот. Как у всех настроение, как у всех дела? Отлично. Нормально. Отлично. Резкое включение. Мы узнали, что вот здесь вот резкий спуск. И послушайте. Прям отлипает подошва, потому что здесь резкий спуск, и чтобы мы не упали, не поскользнулись, они додумались ее чем-то помазать. Блин, вы прикиньте, я вообще такие простые какие-то вещи впервые вижу. Китайцы, конечно, гениальные. Они все больше и больше нас удивляют какими-то такими простыми вещами. Вы посмотрите, какую они здесь сделали локацию. Вот здесь рыбка даже сдохла. Но ничего. Вот, посмотрите, здесь все усыпано цветами. И какой прекрасный вид здесь открывается. Вообще бомба. Вот мы остановились вот здесь, чтобы присесть маленько отдохнуть. Но прикол в том, что нам еще идти вон туда, чтоб вы понимали. И эта тропа, она с очень крутым спуском. И спускаться, ну, где-то минут 30-40 мы спускаемся. Даже нет, час мы спускаемся. И все вниз. Неподготовленному человеку здесь будет очень сложно, я вам клянусь. Будьте осторожны. И вот она концовка. Здесь самый конец, можете нас поздравить, там написано 0%. И тут 900 ступенек, ребята, вы о чем вы говорите? Тут 1900, наверное, мы прошли уже. У нас родня, друзья, посмотрят, Я скажут: убрала телефон. да куда вы нафиг поперлись? Чего вы? Не, мы сейчас можем запросто Ой, на ой, Поднебесные бабушка, зубья бабушка, пойти, вообще в легкую прям. Дождь. Алло! Мы дошли до сюда. Да, взяли здесь попить. И теперь отдыхаем с таким вот видом. Заселились в отель в городе Ушань. Вот вам мини-обзорчик. Вот такая у нас ванная комната. Очень стильная, кстати. Нам прям очень понравилось. Умный туалет. Ну как же без него с подогревом жопы. Вот такая душевая. Кстати, мы какой раз уже обращаем внимание, бронируя отели в Китае, тут они как будто любят подсматривать, потому что везде прозрачные стекла. И, ну, слава богу, хотя бы какая-то есть шторка, которую можно задвинуть. Вот такая у нас душевая. Идем дальше. Водичка, чаек китайский.
Владислав. В отеле пахнет, как в шанхайском отеле в прошлый раз. Это просто охуеть. У меня слов нету больше вообще. Это просто пиздец. Одинаково, прям вот один в один. Я сегодня достану человека, кто стоит за стойкой регистрации, что это за запах. Я в прошлый раз его фоткал, но мне кажется, это другой какой-то, мне не то. И я куплю. Спойлер, данный аромат никто не знает, где достать. Девушка на ресепшене сказала, что это сеть, да, под разными названиями отелей, вот что в Шанхае, что в Ушане, но аромат неизвестно, где можно достать. Хотя в Шанхае мне давали его сфоткать и предлагали купить. В этот раз за 40 юаней и буду пахнуть им годами. Сейчас в Ушане у нас начался дождь. Мы почти под него не попали. Хотя могли попасть в горах, но сейчас я вам покажу вид шикарный из нашего окна. Вот такое. Видно самый длинный, кстати говоря, эскалатор в мире. Завтра мы на него пойдем и проверим это. А вон там, правда, там не видно горы и видно реку. Очень красиво. Просто глазами это намного красивее, конечно, масштабнее. Вот тут вот в заведении заказали вот такую лапшу. Стоимость я, конечно, не знаю, но очень вкусно, наверное. Сейчас будем пробовать. Вот, смотрите, там чистая говядина, скорее всего. Мы просили не острая, була. Он все вроде понимал через переводчик. Сейчас будем смотреть. Доели мы лапшу. В общем, это лучшая лапша, которую я ел, потому что это вообще топовое блюдо. Если что, заказывайте и вот эту, и попросите вот этого прикольного человека о том, что сделать вам не остро, сделать все круто, классно, реально очень топовое блюдо, советую, вообще классно, очень вкусно, прям вообще бомба. Где находится, я оставлю, наверное, вот так вам. И будете в Ушане, обязательно сюда заходите. Реально топовое блюдо и очень вкусно. Находится вот напротив вот такого заведения. Вообще очень вкусно. Мы в Ушане снова попали в какой-то киберпанк. Напоминаю, что мы находимся в Ушане. Небольшой городок по меркам Китая. В 2 часах от Чунцина. И мы сейчас находимся, кстати, на самом большом эскалаторе в мире. Чтобы вы понимали, вон туда этот эскалатор идет, вон туда. И он платный. И вон там он заканчивается, чтобы вы понимали. Внизу. Конечно, прекрасно. А вот тут у нас отель. Вся дорога, по которой мы сегодня гуляли, освещается, вон она, далеко в горах она освещается, вот по которой мы спускались, а вот по которой поднимались. Вот такой вот холл в нашем отеле. Просто бомбезный. Вообще бомба-пушка. А на следующее утро нас ждал вот такой достаточно наполненный шведский стол. Все как, наверное, вкусно и не остро. Сразу видно. Красота. Картошечка. Всякие каши, супы. Какие-то сладости. Прикольно. Арахис в перце. Вы когда-нибудь такое видели? Жесть. Вот это я, конечно, не знаю, что это такое. Интересно. Какие-то яйца чьи-то еще. Или, не знаю, только куриные это. Очень классно. Вот такой по итогу наборчик я себе взял. Вот это вот только интересно, с чем сейчас будем пробовать. Как будто бы с капустой.
Прикольно. А сейчас мы едем на самом большом эскалаторе в мире, дорогие мои друзья. И находится он в Ушане, вы посмотрите. Это мы половину пути уже проехали. И сейчас едем второй путь. Сегодня с погодой нам не совсем повезло, потому что идет дождь. Смотрите, какая красота сзади меня. Вообще отпадно. Вот с дождем, конечно, нам сегодня не совсем повезло. Но ничего, я надеюсь, что он пройдет, пока мы едем вверх, а потом вниз. Ноги после вчерашнего у нас невероятно болят. Здесь, конечно, невероятная красота. Здесь очень вайбово. Проезд платный. Стоит 16 юаней на 4. Показываем вот такой вот QR-код. Регистрация только в Вичате. Мы же попросили девушку, чтобы она нам купила через свой Вичат. Мы ей отдали деньги наличкой. Это про уши. Это на китайский перевести, да и все. Переводчик включи. Так вот, этот эскалатор изначально, как я понимаю, сделали для того, что город Ушань и такие подобные Чунцину вообще город на горах. И чтобы до каждого уровня не добираться вот таким вот способом, видите, да? Чтобы таким способом не добираться, придумали вот такой удобный эскалатор, современный, классный, чтобы на каждый уровень можно было легко добраться, и для людей в том числе, то есть и похвастаться тем, что вот смотрите, у нас самый длинный эскалатор в мире, и плюс сделать для людей удобство. Два дела сделали одновременно. Теперь все знают о том, что это самый длинный эскалатор. И такое ощущение, что я вечно еду в торговый центр. Вот такие у меня ощущения, но при этом с вайбами Китая. Ну вот, мы добрались до самого верха этого величайшего эскалатора. Смотрите сзади меня, какие невероятные, просто волшебные виды. Обалдеть. Ребят, это стоит того, чтобы здесь побывать, я вам клянусь. Кстати, вот эта вышка, телевышка, сделана в виде эльфовой башни. Посмотрите, какой шикарный и невероятный вид. Здесь очень сильно удивляются китайцы тому, что мы вообще знаем про это место и что мы приходим сюда, потому что, опять же, мало кто про него знает. Может быть, где-то в постах появляется про самый длинный эскалатор в мире, ой, да где он находится, но мало кто знает, что вот здесь вот прекрасный хребет, по которому можно вот так вот ходить и ходить. То есть, получается, мы вчера были где-то вот отсюда, вот от этой точки, то есть мы сюда не пошли, мы где-то вот были на половине и вот так вот прошли вот весь вот этот хребет. Обалденно вообще, вы посмотрите, какая красота. Дождик уже кончается, и, наверное, сейчас я попробую запустить дрона, чтобы увидеть это все другими глазами.
Все, мы спускаемся вниз. Посмотрите. Все, мы спускаемся. Оказывается, подниматься надо заплатить и спуститься надо заплатить. Тоже стоит 4 юаня на одного человека. Все, пришли вот здесь вот покататься на лодках. Получается, здесь, как я понимаю, официально можно покататься, а вот тут вот мужик предлагает неофициально. Все, пойдем заходим, сейчас узнаем цену, сколько это займет по времени. К сожалению, мы не смогли попасть, потому что отправление есть только на 8:50 и в 14:00 конкретно с этой точки. Вот она карта, где он нас должен был провести. Катание занимает, как она объяснила, 4 часа. Он вас катает по всем вот этим 3 ущельям. То есть везде он нас прогоняет за все 4 часа. Вот такой маршрут. Поэтому будьте осторожны заранее, если вы сюда приедете, чтобы у вас было время на 8:20, либо на 14:00 вы смогли сюда попасть. И стоимость, как мне объяснили, $120 за человека. Ищем, где нам можно покататься на лодках. Это, я как понимаю, какой-то мини-вокзал, чтобы переправлять людей куда-нибудь в другие места. Сейчас будем дальше искать. Смотрите, какая лодочка. Да, здесь, скорее всего, как вокзал. Не получилось у нас тут ничего узнать. Люди просто здесь переправляются на другую сторону. Это не то. Но зато посмотрите, какой красивый у них паром здесь. Блин, такой какой-то... Не смогли мы попасть, к сожалению, на паромы, на катера. Пытались с одним договориться, с частником, чтобы он нас прокатил. Он говорит, за 1000 юаней, то есть это где-то 11,5 тысяч рублей, за 4, типа 2 часа кататься можно по вот этому всему ущелью. Там 3 ущелья в одной стороне, во второй и в третьей, получается. Но, к сожалению, мы хотели схитрить и покататься 1 час там за хотя бы 400-500 юаней. Но он сказал, нет, там много долго добираться, туда-сюда, везде долго. Времени не схитрить, а времени у нас не было. Да, времени у нас не было. Вот, и поэтому мы решили просто покушать, покататься. И вот идем, катаемся. Ой, ходим, гуляем. Все вместе. Посмотрите, врач-стоматолог лечит кому-то зубы, и в очереди на это смотрят куча людей. Жесть. Женщина решила до нас доколупаться. Мы не знаем, что ей нужно было, а потом поняли, она просто снимает нас в ТикТок. Такие, как мы, в Ушане редкость. На такой прекрасной, классной ноте мы завершаем наше мини-путешествие по этому офигительному, необычному и восхитительному месту под названием Ушань. Советуем вам посетить хребет, советуем вам посетить этот город в целом, потому что он необычный. Советуем вам посетить достопримечательность в виде эскалатора, это тоже необычно. Наверху классные, невероятные виды, где можно и пофотаться, и в целом посмотреть. Вот видите, на таком фоне апельсинов спелых, свежих. У них, видимо, сейчас сезон. Вот мы сейчас маленько взяли себе. В общем, советуем вам все посетить. И особенно попробуйте посетить на пароме, покататься на частных каких-то лодочках или катерах. Пробуйте. У нас не получилось, но я думаю, у вас все получится. Вы не повторите наших ошибок.